15.00 в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Минфине на этой неделе ожидают стабилизацию курса до 13-13,5 гривен за доллар. Об этом сообщил министр финансов Александр Шлопак после совещания в Нацбанке с участием президента Петра Порошенко, премьера Арсения Цуника, главы НБУ Валерия Гонтарева, банкиров и экспортеров. По словам Шлопака, курс растет из-за спекулятивных действий некоторых коммерческих банков, которые продают много валюты по завышенному курсу. Кроме этого, министр сообщил, что президент на совещании Поручил НБУ поработать с банками, чтобы те, в свою очередь, поработали с экспортерами. Консолидация всех сторон нужна для стабилизации ситуации на валютном рынке. Нацбанк сократил размер обязательной продажи поступлений в иностранной валюте со 100 до 75%. процентов. Это предусматривает постановление НБУ номер 591, которое вступает в силу с сегодняшнего дня. В документе отмечается, что такое решение позволит активизировать внешнеэкономическую деятельность. Также постановление отменяет норму об обязательной конвертации в гривню переводов из-за границы для физических лиц. Это поспособствует увеличению поступлений иностранной валюты в Украину по текущим неторговым операциям. Вместе с тем НБУ ограничил максимальную суточную сумму продажи наличной валюты одному лицу до 3000 гривен в эквиваленте. Эта норма не распространяется на покупку валюты физлицам для погашения кредитов. Также постановление вводит дополнительные антикризисные меры в сфере некоторых валютных операций, к примеру, импорта и ввоза товаров в Украину, перечисления резидентами за границу средств в иностранной валюте с целью выкупа у нерезидентов корпоративных прав или оплаты товара по старым декларациям. В НБУ обещают, что административные меры будут смягчены, как только ситуация в стране стабилизируется. Руководители крупнейших банков, в свою очередь, заявляют, что подобные решения регулятор принимает с учетом мнения банковского сообщества. И от того, насколько все в Украине будут консолидированы, зависит развитие ситуации в стране. Эти операции приостановлены на ограниченный срок времени. Изменится ситуация, мы его смягчим. То есть мы отменим эти ограничители и будет работать система так, как она работала. Сегодня эти действия, которые предпринимают Национальный банк, я хочу подчеркнуть, что они вынуждены. Они продиктованы той ситуацией, которая происходит в экономике, которая происходит в стране. Финансовая система – это такая же цель террористической военной агрессии, как и электростанция в Счастье или там школа в Семенов, или Новоазовск или любой другой на сегодняшний день населенный пункт, где мы должны держать оборону. Те решения, которые вы в том числе, возможно, правильно критикуете, это наша вместе с Центральным банком солидарная ответственность. Украина остается надежным транзитером газа в Европу и будет выполнять свои обязательства в дальнейшем. А в этом участников заседания Совета министров энергетического сообщества заверил премьер-министр Украины Арсений Ценюк. Глава правительства призвал европейских партнеров к прямым связям с украинскими компаниями, которые занимаются транзитом. Премьер убежден, что Украина и страны ЕС смогут найти совместный подход для создания новых прозрачных правил на энергорынке, чтобы сделать свои страны энергонезависимыми. Убежден, что вместе со странами ЕС, с членами энергетического сообщества, мы создадим новое прозрачное рыночное правило. Мы будем делать все возможное, чтобы наши страны стали энергонезависимыми, энергоэффективными и гарантировать все виды безопасности, в том числе энергетическую, для наших народов. Вице-президент Еврокомиссии Гюнтер Рейтингер в свою очередь выступил против санкций в отношении Российской Федерации в газовой сфере. По его словам, ежедневные поставки топлива не должны быть политическим инструментом. Впрочем, Еврокомиссия подготовила предложение для России в достижении промежуточного решения в рамках газового спора с Украиной. Вопрос о поставке ресурсов из Российской Федерации по справедливой рыночной цене обсудят на встрече 26 сентября. Сегодня мы подготовили предложение, в пятницу они будут обсуждены. Мы бы хотели перейти к промежуточному решению, получив поставки газа от РФ по справедливой рыночной цене и по промежуточной цене внутри ЕС и за его пределами. Отопительный сезон – главная тема сегодняшнего расширенного заседания Кабинета министров. Кроме членов правительства, участие в нем принимают и главы областных государственных администраций. С нами на связи наш корреспондент Андрей Луценко. Андрей, здравствуй. Какие новости у тебя к этому часу? Приветствую студия. Вы правильно заметили, действительно расширенное заседание Кабинета Министров сегодня посвящено именно степени готовности топливно-энергетического комплекса и жилищно-коммунального хозяйства к грядущему осенне-зимнему периоду и отопительному сезону 2014-2015. Собственно, за несколько минут до начала заседания Кабинета министров нам удалось пообщаться с главой Донецкой администрации Сергеем Тарутой. Он заявил, что даже несмотря на действия местных боевиков, веков ремонт местных котельных продолжается, и местные власти и коммунальщики делают все возможное для того, чтобы отопительный сезон на востоке Украины все же состоялся. Ну а главным событием самого заседания кабинета министров стало выступление министра энергетики и угольной промышленности Украины Юрия Продана. Он отметил, что в скором времени будет произведена перепись потребителей газа и вероятно, для того, чтобы полностью обеспечить всех потребителей, я имею в виду именно людей, дома обеспечить газом, необходимо будет производить локальные отключения газа среди мелких предприятий и мелких потребителей голубого топлива, для того, чтобы в том числе обеспечить еще ресурсами еще и главные предприятия страны. И в целом необходимо будет сократить общий объем потребления газа по сравнению с прошлым годом на 30 процентов Арсений Оценюк также в свою очередь отметил, что он по сравнению с э, периодом полгода назад, когда в газовых хранилищах Украины находилось только 5 миллиардов 200 миллионов кубометров топлива, то на данный момент в хранилищах находится 16,7 миллиардов кубометров газа. То есть почти 17 миллиардов кубометров. Притом для обычного стандартного проведения отопительного сезона в Украине необходимо почти в два раза больше 32 миллиарда кубометров. Для того, чтобы приблизиться к этой цифре, на данный момент по словам Юрия Продана, Министерство энергетики рассчитывает на реверсные поставки газа в размере 5,9 миллиарда кубометров, собственную добычу газа в размере 10 миллиардов кубометров, а также в потенциале, возможно, помощь международных партнеров Украины, которые предоставят дополнительно около 5 миллиардов кубометров газа. Кроме того, Премьер-министр Украины Арсений Яценюк отметил, что вследствие отсутствия контроля над территориями, где находятся угольные шахты на востоке Украины, Украина потеряла несколько миллионов тонн угля, который также мог бы пойти на обеспечение проведения отопительного сезона. Ну и также в ходе переговоров с представителями компании ⁇ Нефтегаз ⁇ Украина. Также выяснилась сумма, что если бы Украина согласилась покупать российский газ по предложенным России ценам, то переплатила бы более 500 миллионов долларов, на что наша страна, конечно, пойти бы не смогла. В завершении премьер-министр Украины отметил, что все предприятия жилищно-коммунального фонда сейчас активно готовятся к приближающемуся отопительному сезону. Я думаю, что большая часть жителей Украины понимает необходимость этого. По последним прогнозам синоптиков, уже завтра в столице обещаются в районе плюс 7, плюс 10. А отопительный сезон, я напомню, начинается с достижения на протяжении трех суток температуры ниже 8 градусов. Так что вполне возможно он скоро может начаться. И в завершение я приведу цитату Арсения Ценюка, который охар охарактеризовал возможное проведение отопительного сезона. Тепло не будет, но не замерзнем. Насколько это оптимистично звучит судить вам, но, безусловно, хочу заявить, что... По словам правительства, они делают все возможное для того, чтобы отопительный сезон прошел в как можно, как можно более привычных рамках для населения Украины. Ну и, конечно, без того, чтобы квартиры оставались холодными. На эту минуту у меня все. Студия. Я вижу, что только что закончилось заседание Кабинета министров, а значит, сейчас мы узнаем самые последние события и, конечно же, расскажем о них вам. Студия. Спасибо, Андрей, за очень подробную информацию и даже прогноз погоды. Андрей Луценко был с нами на связи с Кабмина, ну а мы продолжаем выпуск. Украина просит МВФ пересмотреть программу помощи с учетом потребностей Донбасса. Об этом заявил министр иностранных дел Павел Климкин на пресс-конференции в штаб-квартире ООН. По его словам, помощь фонда очень важна для стабилизации украинской экономики, однако во время разработки и утверждения программы помощи не принималось во внимание развитие ситуации на Донбассе, поэтому на нее необходимо внести изменения с учетом актуальных потребностей украинской экономики, подчеркнул Павел Климкин. Напомним, в апреле МВФ одобрил двухлетнюю программу «Стендбай» для Украины в объеме 17 миллиардов долларов. Из них уже получено более 4,5 миллиардов. Евросоюз отмечает снижение жестокости на Донбассе после начала действия соглашения о прекращении огня. Об этом заявил глава Европейского и Центрально-Азиатского департамента Европейской внешнеполитической службы Гуннар Вигант. По его словам, сигналом исполнения Минского соглашения Украина стало принятие Верховной Рады законов об амнистии и специальном статусе некоторых районов Донбасса. Теперь в ЕС ожидают выполнения договоренности от России и сепаратистов. Речь идет об отводе войск и обмене военнопленными. Кроме того, наблюдатели фиксируют множественные нарушения перемирия со стороны боевиков, в частности, постоянные обстрелы Донецкого аэропорта. Россия постепенно выводит технику и свои войска из Украины. Однако на нашей территории остаются не менее четырех тактических групп российских войск, а также тяжелое вооружение, сообщает информационное сопротивление. По данным группы, российские специалисты из переброшенных из Федерации средств создали также систему ПВО в районах Луганска и Донецка. Кроме этого, накануне в Донецк прибыла колонна из шести грузовиков, об их содержимом местным боевикам не сообщают. Одновременно через пункт пропуска из Варина под охраной на территорию России выведены три колонны грузовиков, в составе которых также зафиксированы БТР. Донецкий за артобстрела погиб мирный житель, сообщает пресс-служба горсовета. Вчера вечером Обстрелам подверглись Киевские и Куйбышевские районы. Также по сообщению координатора группы информационного сопротивления Дмитрия Тымчука, за минувшие сутки семь раз был открыт огонь по силам АТО в аэропорту Донецком. Сегодня в городе спокойно, коммунальные службы и общественный транспорт работают в штатном режиме. Артиллерия украинских войск вчера вечером сорвала продвижение российско-террористических войск недалеко от Коминтерного. После этого противник изменил тактику. Он перемещается группами по 10-20 человек, маскируясь под так называемое местное ополчение. Об этом сообщает руководитель группы информационное сопротивление Дмитрий Тымчук. Столкновения произошли также в районе Новотроицкого и Волновахи. Вместе с тем активность российско-террористических групп снизилась. Минувшая ночь прошла относительно спокойно констатирует информационное сопротивление. Ситуация остается напряженной в районе Луганска, Счастья, Донецка, Дыбальцева, Красногоровки, Марьинки, Новотроицкого, Широкина. Террористы продолжали обстреливать Донецкий аэропорт, ТЭС в городе Счастья, штурмовали опорные пункты украинских военных. Ситуация на, сходе Ситуация на востоке Украины остается стабильной. Ночь на блокпостах, опорных и наблюдательных пунктах прошла спокойно. Начиная со вчерашних 23.57, ни одного выстрела в сторону украинских военных не последовало. Утром сегодняшнего дня продолжается инженерное оборудование определенных участков, рубежей и позиций украинских военнослужащих. Силы АТО направляют свою деятельность на дальнейшую стабилизацию ситуации. Определенными средствами изолирует районы ответственности, продолжает выполнять задачи по восстановлению мира, покоя, правопорядка на подконтрольных территориях. В Российской Госдуме хотят проверить законность баллотирования в депутаты Верховной Рады Украины летчицы Надежды Савченко. Напомним, что ее незаконно вывезли в Россию и сейчас она находится под следствием в Воронежском СИЗО. Депутаты Госдумы сомневаются, что, пребывая в камере, пленница самостоятельно написала заявление о согласии идти в Верховную Раду. По их мнению, девушку используют в темную, делая из нее политическую мученицу. Напомним, что летчица Савченко возглавила список одной из политических партий на выборах в Верховную Раду Украины. Меджлис Крымско-Татарского народа и фонд Крым покинули помещение в Симферополе. Сделали это по требованию Центрального районного суда города. Об этом сообщают СМИ со ссылкой на члена Меджлиса, гендиректора фонда Крым Резуши в Киеве. По его словам, все помещения в Симферополе были освобождены, жители выселены, а работники уволены. Все имущество и счета арестованы. Реза Шевкиев также отметил, что это не окончательное решение, а мероприятие по обеспечению иска. Ранее суд обязал членов Меджлиса и фонда Крыма освободить помещение в Симферополе до 17 сентября. Ранее там, а также в домах у активистов были проведены обыски. Фонд по борьбе с коррупцией российского оппозиционера Алексея Навального провел опрос, чтобы выяснить, что же думают о так называемой Новороссии жители тех территорий. Для опроса были выбраны Одесская и Харьковская области. Именно они считаются наиболее пророссийскими и занимают ключевое значение во всех рассуждениях о Новороссии. Главный вопрос. С чем связано будущее Украины? С Россией или Европой? Треть опрошенных выбирает Европу, лишь 17% в Россию. Далее предлагали выбрать судьбу региона – с Россией, Украины или в Новороссии. Как видим, 87% населения хотят остаться в составе Украины. При этом 67% опрошенных родным считают русский язык и лишь 16% украинский. Итальянские власти заморозили активы и опечатали несколько объектов недвижимости российского бизнесмена Аркадия Рутенберга. В частности, арестованы роскошные квартиры и коттеджи олигарха на Сардинии, банковские счета и отель в Риме. Общая сумма арестованных активов – 30 миллионов евро. Итальянские власти обвиняют бизнесмена в финансировании терроризма и в деятельности, угрожающей международному миру и безопасности. Напомним, что Аркадий Рутенберг включен в санкционный список Евросоюза и США. Миллиардер является близким другом Владимира Путина. Они познакомились еще в юности в секции по дзюдо. Ну а далее на БТБ украинские мировые индексы и цены на энергоносители. Оставайтесь с нами. До встречи.